Душевный покой, принять то, что я не в силах изменить, мужество изменить то, что могу, и мудрость отличить одно от другого. Итак, первый вопрос. Вопрос Джо. Думал ли ты во время трезвости, что ты скучный? Если да, то как удалось исправить ситуацию? Думал ли ты, что ты скучный? Если да, то как удалось исправить ситуацию? Мне переводить надо? Да. А я даже не слышу. Думал ли ты во время трезвости, что ты скучный? Если да, то как удалось исправить ситуацию? Это кому? Джо. Joe, did you think when you get sober that you are dull and Boring. And how did you change it? Yeah, but it changed me. I didn't change it. Меня изменили, я ничего не менял. I find that there are two types of people in every Alcoholics Anonymous meeting I've ever been at. Я обнаружил, что в анонимных алкоголиках, где бы я ни был, существует два типа людей. There are the ones who have to be here. Есть те, которые должны здесь быть. And there are the ones who want to be here. И есть те, кто хотят здесь быть. And the steps are designed to transition you from a person who has to be here to a person who wants to be here. И шаги сконструированы таким образом, что они меняют вас из тех, кому надо здесь быть, в тех, кто хочет здесь быть. Thank you. Дорогие ребята, Dear guys, в большой книге А написано про 4-ю часть, 4-го шага, инвентаризация обид. Dear folks, on the big book on the place regarding to fourth step, it's wrote about inventory of что там инвентаризация? Обид. Inventory of resentment. В чем была наша вина? В чем мы были нечестны, испуганы, эгоистичны, корыстны? Where our guilt, where was our fail, blah blah blah. Мы рассматриваем только эти 4 дефекта. There are four defects. Испуганный, эгоистичный, Are we нечестный, корыстный. going to operate only with these 4 defects that's shown in the book? Go ahead, John. Selfishness, self-centeredness. Yeah, those 4 are the main themes throughout the entire book, the 4 horsemen. Это Or are they talking about the fear, the sex, the No. self? The column. Yeah. Это Джон говорит, что это основные дефекты, которые в принципе движут нами, и они идут по всей книге. Are you still looking for the answer? Yeah, I mean, those. Это похоже на ответ, нет? Yeah, I mean, you can add to it, but it all boils down to where had we been selfish, dishonest, self-seeking, and frightened. Да, но вы, говорит, можете что-то добавить, но вот здесь идет, что где мы были эгоистичные, корыстные, напуганные, и что там еще? Нечестно. That covers most of it. I mean, if you want to add something, add something. Но это покрывает в основном все, да. Если вы хотите что-то добавить, добавляйте. Can I say something on that? Please. It doesn't matter what you call them. All those 4, selfishness, dishonesty, resentment, and fear, it's all under the same, it pretty much covers everything. Go ahead and explain that before I say the rest. Ну, говорит, без разницы, как вы их назовете. На самом деле, вот это нечестность, страх, корысть и эгоистичность, они могут как-то там немножко по-другому называться, но на самом деле суть остается в этих 4 понятиях. When I was new, I was so selfish. I told my sponsor, I don't have any resentments. Когда я был новенький, я был настолько эгоистичен, что я говорил на голубом глазу своему спонсору, что у меня нет никаких там ни обид, ни злобы. The reason was I didn't care enough about you to resent you. А он говорил, как это так? Я говорил, так, да мне вообще насрать на вас всех.
But then he told me jealousy and envy are resentments. А потом он мне сказал, что ревность и зависть это обида. And I had a lot of those. А у меня было много пунктов по этому. So whatever you call them, they really fall under those four categories. Поэтому, как бы вы это все ни называли, это все укладывается в эти вот 4 категории. Are you done, Joe? Yeah. Sorry. I want to talk about the first question about adult life. Я, говорит, хотел бы поговорить насчет первого вопроса по поводу скучной жизни. What happens when you go through the steps is you go from a self-centered life to a other-centered life. Что происходит во время того, как, что происходит по прохождению шагов, это то, что вы переходите от самоцентра, зацикленности на себе, зацикленность на других. If life seems like it's dull and boring, it's because I'm leading a self-centered life. Если жизнь кажется, что она скучная и скучная, то значит вы просто зациклены опять на себе. And the book says that in working with others, life will take on new meaning. Да, и в главе «Работая с другими» книга нам говорит, что ваша жизнь приобретет новый смысл. To watch people recover, to see them help others. Наблюдать за выздоровлением людей, как в свою очередь они начинают помогать другим. To watch loneliness vanish. Смотреть, как стирается одиночество. To see a fellowship grow up about you. И смотреть, как вокруг вас растет сообщество. To have a host of friends. This is an experience you must not miss. И обзавестись просто кучей друзей, и это тот опыт, который не должен пройти мимо вас. Это все. Спасибо. Вопрос к обоим. Когда вы делаете 5-й шаг со спонсором или под спонсором, что отвечает спонсор в ответ на самые худшие поступки, кроме рассказа о своих худших поступках? When I do, for both of you, when I doing the 5th step with your sponsee, what have to answer the sponsor to his sponsee instead of for the worst thing that sponsee did? I tell my sponsee my worst thing, and what else have I tell to my sponsee instead of my worst thing? I'm not sure I understand exactly what that question means, but we really exchange 5th steps. Okay, I am doing my 5th step with him as well as he is to make him comfortable enough to tell me that. That's right. And then the other thing is, I forgot I got to translate. Don't you understand? Я, говорит, не совсем, может быть, понял вообще, о чем вопрос, но мы делаем 5-й шаг, и моя задача во время 5-го шага как спонсора – это позволить спонсоренку открыться и сделать максимально комфортно то, что, не максимально комфортно, а сделать так, чтобы он открылся, да, чтобы он вот рассказал эту гадость про себя, да, в кавычках, да, и я рассказываю про себя вот эти вот свои гадости, да, и тем самым пытаюсь расположить его, да, и сделать так, чтобы ему было проще рассказать про себя. То есть опять он говорит, я, может, не совсем понимаю, в чем вопрос. The other thing is you want to leave yourself open for inspiration during the step. Другая вещь – это то, что ты должен держать себя открытым для вдохновения во время прохождения шагов. I'm not a psychiatrist, but я не психиатр, но I did not have the ability to see the causes and conditions of my character defects. У меня нету там способности или дара или там этих знаний видеть последствия моих недостатков характера и объяснять их другому человеку, что вот из-за этого у тебя произошло это. So my sponsor did what I do today is a lot of times he will point out the pattern. Like my wife did when she said, "Can't you see all your relationships end the same?"
Я делаю так же, как делал мой спонсор, который, в принципе, видел, указывал мне на эти паттерны, да, которые моя жена вот в моей истории тогда сказала: разве ты не видишь, что все твои отношения заканчиваются одним и тем же? And if you really invited God into that process to share with God, yourself, and another human being. И если вы в натуре приглашаете Бога в этот процесс, когда вы делитесь с Богом, признаться себе, другому человеку и Богу, да, вот что у нас, как у нас там 5-й шаг звучит, да, и если вы действительно приглашаете Бога в этот процесс, то невероятные вещи. Sometimes you will hear something come out of your mouth that you know did not come from you. И происходят невероятные вещи, потому что вы открываете рот, и начинают звучать, из вашего рта вылетают вещи, которые вы на натуре просто не знали, да, и вообще непонятно, как вы это вообще говорите. Кто это говорит? It's beyond your wisdom. Это за пределами вашего разума. And when you try and remember, you never can. И потом ты пытаешься вспомнить вообще все вот эти вот умности, которые наговорил, и не можешь просто. But you go, damn, that was. Я говоришь, блин, я же так умно все это только что говорил. Как это? Do you have anything? No, that was great. Thank you. Спасибо. Если страхи те же появляются снова, если те же страхи появляются снова, То что? Yes. что делать? Что делать? If the same fears appeared and appeared again, what you have to do with this? Same fears Yeah. became again. Да, мне ответа не знаю, что ты. I think I have the same fears now at 30 years sober that I had when I got here. У меня вот кажется, что у меня тоже есть те же страхи, которые были, когда 30 лет назад, перед тем, как я здесь появился. But they don't paralyze me like they used to. Но они больше не парализуют меня, как раньше это было. You guys and the program have showed me the tools and how to deal with the fear. Вы, парни, вы, ребята, в программе показали мне инструменты, как управляться с этими страхами. Prayer, meditation, conversations with others make the fear go away. Молитва, медитация, общение с другими делают, позволяют этим страхам уходить. When Joe was talking about the fifth step, the greatest gift my sponsor has given me is his transparency. Джо, когда рассказывал про 5-й шаг, офигенный подарок, который сделал мой спонсор мне, это transparency. His willingness to be honest. Это готовность быть честным, прозрачность. And so it's that being honest with somebody else and saying what I'm afraid of usually alleviates it, takes care of it. И вот эта вот тема быть с кем-то честным до конца, да, она обычно стирает этот страх. Я исповедуюсь, да, кому-то, и мне это уходит. Thank you. Спасибо. Can I say something on that? It's, Когда? on the fear one. If you notice in the inventory process, even from selfishness, from the resentments, from the fears, from the sexual inventory, the answer is always, we ask God. Если вы заметили то, что во всех инвентаризациях, будь это там злоба, обиды, страх, секс, бил везде, убило везде проходит, мы просили Бога. I find for me there's a fear prayer, and it's in the fear inventory. Есть молитва по страхам, и она в инвентаризации по страхам указана. We ask God to remove our fear, direct my attention to what He would have me be. It's amazing. If you say that prayer, within a few minutes, the fear dissipates. И в молитве, в инвентаризации по страхам, вот эта конкретная молитва по страхам, что мы просим Бога
убрать наши страхи и сконцентрировать наше внимание на то, кому мы можем быть полезны сейчас. И это удивительная вещь, что страх в натуре уходит. Yeah. Go ahead. And the reason the fear doesn't is because my default, my first reaction is when I'm afraid or I'm angry or I have a problem, it's to manage harder. Right. И моя прошивка такова, что моя первая реакция на обиду, злобу, страх, на что-то, какую-то неудачу, на что угодно, что не идет не так, как как я запланировал, или чего я начинаю бояться, моя прошивка заключается в том, что я начинаю управлять жестче этим вопросом. I want to give an example of that. Я сейчас пример, говорит, дам. This last year, Непонятно объясняет. this last year, I made more money than I've ever made in my life. Хвалится. В этом году я, говорит, сделал бабла больше, чем вообще когда-либо He's в жизни. available to borrow some. No. Он, говорит, готов, говорит, одалживать. She spent it all. Я, говорит, все уже потратил. Она все потратила. Она потратила. She spent it all. Yeah, she spent it all. She spent. Она потратила все. So I made more money than I've ever made, but the fear of financial insecurity was worse than it ever was. Я, говорит, сделал больше денег, чем за все годы предыдущей жизни, и при этом страх финансовой нестабильности стал сильнее, чем когда-либо был. And as Joe said, the first instinct is make more money. И как Джо сказал, первый инстинкт это, надо еще больше делать денег. But the book tells us to do something different. Но книга мне говорит кое-что другое делать. It says, what was the basis of all of our fear? И они задают нам вопрос, а в чем вообще основа всех наших страхов? Self-reliance has failed us. И они же дают нам ответ, что то, что мы полагаемся сами на себя, был ключом к этому страху. Every time that I'm faced with an uncomfortable situation, my brain goes through my entire past and says, you've screwed this up in the past, you're going to screw it up again. Когда я оказываюсь лицом перед какими-то трудностями, что происходит? Происходит одна и та же схема. Мой мозг откатывается назад, в моем прошлом я обосрался в такой же ситуации, мой мозг проецирует это на вот эту ситуацию, которая лежит передо мной, и понятно, что я, значит, и сейчас так же. И все, и меня начинает. But we're now on a different way. We're now relying on God instead. Но сейчас у нас немножко уже другая схема поведения, да, потому что мы все-таки живем, основываясь на Боге. So the answer is always more God, not less God. И ответ поэтому всегда больше Бога, но не меньше Бога. That's it. Вот так. А вопрос от Игоря. It's a question from Игорь. From Igor? Igor. Yeah. Когда вы говорите о принципах, что вы имеете в виду? When I'm talking about principles, what did you mean? I love that. That is a great question. Вот это вот нормальный вопрос. Man, principles Эх. are what this whole thing is about. Принципы это вот вообще о чем вся вот эта вот история. Principle always trumps your feelings. Trumps, it's More It important. overrules. It's more important. It's more important than your feelings. принципы это всегда намного важнее, чем ваши чувства. Not Donald Trump. I will tell you a little story. Я вам сейчас маленькую историю расскажу. When my son joined the military, right? Когда мой сын присоединился к армии, I had a picture of him when he graduated from boot camp. He was когда changed. я, говорит, видел, когда его фотографию, когда он из учебки выписался. He was transformed. Он изменился, он трансформировался. And he was in his uniform and he looked so handsome. And И он был в этом форме, он так клево выглядел. I remember I was visiting my in-laws and I walked by the newspaper one day. И я что-то там какие-то там дела там какие-то там родственников сводных, да, там навещал. И, короче, газетку читаю. Yeah, and I saw a picture of a
kid in a uniform, a boy in a uniform, who looked like my son. И я And вижу, it caught my attention. и я вижу паренек на фотографии в газете в форме военной, ну и прям похож на сына моего. So I looked at the article, and he was awarded the Congressional Medal of Honor, which is the highest award you can get in the military. Я начал читать эту статейку, и там, короче, они говорят, что он представлен к высшей награде у них, там, как это она там называется. Ну, в общем, прям серьезная медаль, не медаль, а орден там ему дали. But he was awarded this medal posthumously. Но ему дали посмертно это. Do you know what that means? After he died. Знаете, что это значит? Когда, ну, посмертно, когда, значит, посмертно. После того, как он умер. He was 19 years old. He was in Afghanistan. He was in a Humvee, a vehicle, truck, and somebody threw a grenade in, and he was with 5 soldiers in there, and he jumped on the grenade and saved everybody's life. 19 years old. И, короче, история вот этого награждения такова, что они там в Афганистане ехали в какой-то там машине, и, короче, туда залетела граната, и их там было там несколько человек, и вот он взял и своим телом накрыл эту гранату, чтобы просто она не завалила всех остальных. То есть, ну... So think about it. I want you to imagine what kind, because I thought when I read this, I thought 19 years old, like my son, what a waste of a life. И прошу вас задуматься, вот смотрите, когда читал, да, эту статью, вот 19-летний парень, да, ну вот использовал свою жизнь вот таким образом, да, то есть использовал свою жизнь вот таким образом, да, вот с дополнительно нету жизни. Me? Oh. Yeah. So I couldn't get the image out of my mind, and for the next couple months, every morning in my prayer and meditation time, I would think about it, and I tried to imagine, how do you have that kind of courage? И у меня, короче, эта картинка в голове засела, и в следующие несколько месяцев каждое утро во время моих утренних молитв и медитаций я размышлял на вот эту тему, как можно прийти к такому уровню отваги. And I can't imagine the kind of courage it takes, because I know I don't have it. И я не, ну, для меня вот, ну, не доходило это, потому что, ну, у меня в голове не укладывается, как можно вот так вот, ну, вот так, таким образом поступить, да, насколько надо быть отважным, да, что я, ну, так бы не смог. Because if somebody threw a grenade right here, I would be Igor. Can you get that for me? Потому что если сейчас здесь появится граната, то все, что я смогу сделать, это позвать Игоря, чтобы он вынес ее отсюда. Because I'm going that way. Потому что я побегу в противоположную сторону. I'm not going towards the grenade. Okay? Я не буду накрывать гранату. So I can't conceive how you would get that kind of courage. Поэтому меня, ну, не укладывает, я не могу вот природу этого. But I know today. Но сегодня я уже знаю. It's not courage at all. Это не отвага. It's faith. Это вера. That boy went to boot camp, and he went in as an I. Этот парень пошел в учебку, and he was an I. Boot camp. Do you know what that is? No, I understand. Boot camp, and he went in thinking about himself. Right. He was only thinking about himself. Этот парень пошел в учебку и думал только о себе. In the military, boot camp is like our 12 steps. А в армии учебка это как наши 12 шагов. They take you from being selfish to being part of a team. Они берут вас, когда вы абсолютно эгоистичны, и доводят вас до состояния, когда вы часть команды. And you come out as part of a unit, a we. И вы выходите из этой учебки как часть отряда. And he believed he was in that principle of being part of a we, that we are together, that made him, gave him, it wasn't the courage that it gave him. And Bill W. later describes it. И то, что еще они делают, это то, что они делают из «я», делают «мы», да, и этот парень, он вышел оттуда частью «мы», да, и он, для него это была не отвага, и вот это вот то, что я называю моменты Билла У. He believed so much in his sense of duty and purpose and unity in the group that faith in that
purpose И он, gave him the strength to do that. и он настолько верил в том, что он является частью вот этого назначения, частью выполнения задачи, частью вот этого отряда, что для него это вообще даже вопроса не стояло, да, что надо это делать, не надо. He didn't want to do it. Who wants to jump on a grenade? Он не хотел это делать. Какой нормальный человек хочет прыгать на гранату? But it was knee-jerk. It was that quick. And here's how Bill describes it. Но была необходимость, и его реакция была молниеносной. Вот как Билл это описывает. He says that we have the kind of courage in here that is born out of humility, not out of bravado. И Билл описывает это, что please repeat. That we develop the kind of courage in here. Мы развиваем такой вид отваги, которая требует, которая вырастает из humility, это смирение, сострадание, но не из бравады. Humility, it means when you stay the right size. The right order of things. There is a God, and it's not me. Когда у вас not being a big shot. Когда у вас вы не там Бог это не есть, и это не я, и что у меня есть правила, по которым нужно жить, и что humility это смирение, да, но они с бравадой. Хорошо. So it allows us, like he said in the spiritual awakening, to be able to do, feel, and believe that which we could not do on our own unaided strength. And that's why he says that a life of faith is a life of courage. In a spiritual awakening, мы в духовном пробуждении мы имеем, we're able to do, feel, and believe. Мы готовы думать, верить и чувствовать. That we could not do on our own unaided strength. So we get. Мы делаем то, до этого еще было сказано, что вера дала мужество вот этому солдату. И мы получаем возможность за счет этой веры делать, чувствовать и верить в то, во что мы не можем верить, делать и чувствовать по своей собственной ограниченной такой силенке. Спасибо. So if you think about the steps, there are a set of principles. Если вы подумаете насчет, посмотрите на шаги, то в принципе, то есть, это представляет собой набор принципов. So now, at the end of the steps, I am a principled person. I have character that I didn't have before. И сейчас вот по прохождению этих шагов я человек с набором принципов и с характером, которого у меня не было, до этого. Because if it's only me, I'm not jumping on the grenade. Okay. Но при всем при этом я остаюсь с собой, это только я, и я на гранату я не прыгну. But if there's a power greater than me, it gives me this courage. Но если есть power greater than me, and what? It gives me the courage. The courage to do what? To do whatever. Прыгнуть на гранату. Но... To have you jump on the grenade. Но зато у меня есть сила, которая сильнее, чем я, и она мне дает мужество. Вообще просто дает мужество. But because of the principles, we're able to do what we could not do, right? We stay sober. Да, но принципы дают нам возможность делать то, что мы не могли сделать сами. We're honest. И мы остаемся трезвыми. Even if it costs us things. И мы даже бываем честными, когда нам это стоит каких-то вещей. Жизненно важно. That's it. Инночка, давай я буду по-русски читать, ты по-английски. Ответа на вопрос не последовало, я бы хотела уточнить. И все-таки, что такое принципы? What did she say? What does it mean? Principles. What does it mean? I thought that was the question. Principle is an ideal that's bigger than me. Это идеал, который выше, чем я. A principle is a spiritual truth that has no exceptions. Принципы – это дух, правда духа.
There's no exceptions. Правда, из которой нет исключений. Как Spiritual железная truth. аксиома, Spiritual духовная. truth. There are rules, spiritual rules to live by. Правила, духовные правила, по которым я живу. For example, honesty. Это Игорь. Например, честность. I think he would like you to name these principles. Okay. Honesty. Честность. That's step one. The Первый principle шаг. behind step one is honesty. Принцип первого шага — честность. Right? Before I came here, Перед тем, как я пришел сюда, I was only honest я только был честный, when it was convenient. когда это... In here, когда we это need было to be удобно. honest И здесь all мне the time. приходится быть честным всегда. Do you say rigorous honesty? Вы говорите регресс? Yes, that's what it says in the book. Вы говорите регресс честности. Ну, честность, которая откатывается назад. То есть была, а потом мы назад покатились. Говорите ли вы о такой здесь? У вас регресс honesty. Means in any Имеется в виду situation. в любой Always. ситуации, всегда. And we get that honesty by first practicing that principle with our sponsor. We tell him, we do a fifth step, we Мы tell him получаем эту everything. честность во время общения со спонсором, когда делаем 12 шагов. So the steps give us the Шаги principle. дают нам принципы. I don't have the Я не principles. имею принципов. And then the second И step когда во втором шаге is willingness, the third step is faith, готовность, третий шаг вера, fourth step is четвертый courage. шаг отвага. Because Мужество. if you can sit with a man И если я могу сидеть с мужчиной, and do a fourth step and tell делать those четвертый шаг secrets, и tell those secrets и рассказывать пятый шаг, рассказывать ему мои in your fifth секреты step that в you пятом шаге. swore you'd never tell another person, Такие вещи, которые я никогда бы не рассказала другому человеку. you get courage. У тебя должна быть отвага и мужество. Those were things I was going to die with. И иначе это те вещи, с которыми я собиралась умереть. Спасибо. Thank you. Андрей говорит спасибо. Андрей says thank you. Читаете ли вы дополнительно молитвы из Библии? Do you read also pray from Bible? Помимо стандартных молитв, besides of our praise. И текут ли слезы при этом? И maybe you cry, have some tears while you pray. Joe, I answered for him during the break. Why don't you answer? Yes, I read a lot of books, spiritual books. Да, я читаю очень много духовных книг. And if you have had a spiritual awakening, you find spirituality in a dog food commercial. И у вас есть духовные идеалы, у вас You find spirituality in a dog food commercial. вы найдете духовность даже в этой самой, как ее, собачьей еде. Ну вот в этой рекламе собачьей еды. Our job is to keep seeking. Наша работа продолжать искать. And the big book says, be quick to realize where others were right. Большая книга говорит быстро осознать, realize, realize and after Be quick to realize where others are right. Others are right. Be open-minded to other ways. Быть открытым разумом для Сразу признавайте, что другие правы. Others right? Yeah. Да, быстро признавать, что другие правы. Спасибо. Быть открытым. Bill had a principle of all-inclusive, never exclusive. У Билла были принципы «все включено» и ничего не исключая. So I try И я стараюсь to live up to that principle. жить по этим принципам. During the break, someone asked Во me, время перерыва кто-то меня спросил: are you a Christian? ты крестьянин? Христианин? And I said I'd rather not answer that И у меня нет ответа, because there were other people listening. потому что другие люди вокруг слушали. And I don't think that has a place. That's personal to me. И я не думаю, что это место персонально для меня. The truth probably is, Правда, and I возможно, think John alluded to it, is that I'm probably a Christian, a Muslim, a Jew, я могу быть и христианином, и a Hindu, a Buddhist, ислам исповедовать, и иудаизм, because I find truth in all of them. потому что я найду правду во всех этих религиях.
And it's unfortunate we can quote К сожалению, мы Einstein in a meeting, but everybody gets uncomfortable when you quote Jesus. все чувствуют себя некомфортно, когда мы называем имя Иисуса. Речь идет о том, что когда цитируем Иисуса, кто-то, может быть, чувствует себя некомфортно, поэтому, когда стояли другие люди, был задан вопрос о принадлежности к религии, он не стал отвечать, чтобы не затронуть чувства тех, кто слушал еще. Но мы здесь как бы по поводу АА, да, чтобы не впутывать вот какие-то религии, конфессии, да, в этот вопрос. But to your answer, yeah, I read the Bible. Да, по вашему вопросу, да, я читаю Библию. И также вопрос от Андрея. It's okay? Ответили? Да? Также вопрос от Андрея. Был ли у вас период выздоровления, в котором вы четко видели проявление Бога? Did you have some period in your recovery when you can see exactly the God will and you can see exactly God in your life, and и у вас появилась такая вера, and you have so faith, что вы чувствовали себя полноценным и самодостаточным, and you get so much faith that you feel yourself just full and самодостаточным. Self-sufficient. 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 Can you understand? You want When you meet God, did you have some period when you meet God in your recovery, when you became Okay. Feel okay. Self-sufficient? I think it wasn't about self-sufficiency. When do I experience God, or when? Do you have a period in your recovery when you keep in touch with God and feel okay? Absolutely. I experience God most when I'm seeking others for others. Seeking for others? When I'm doing for others, when I'm not concerned about myself. Да, совершенно верно. У меня такие периоды бывают, когда я начинаю вовлекаться в других. Most Thursday nights I take a meeting into a maximum security prison where they're serving 30-year plus sentences. Практически каждую неделю я провожу собрание в тюрьме строгого режима. Whenever I leave there, I feel closer to God than when I got there. Когда я оттуда ухожу, я чувствую себя намного ближе к Богу, чем прежде, чем я туда зашел. Every time I take a man through the steps and see his light come on and see him develop a relationship with God. Каждый раз, когда я провожу человека по шагам, и я вижу, как в нем загорается свет, я чувствую себя, я намного ближе к Богу. I see God work in your life faster than I see God work in my life. Я вижу, как работает Бог в вашей жизни намного быстрее, чем я замечаю, как Бог работает в моей жизни. God clearly has a sense of humor to have us two knuckleheads here. У Бога совершенно четко есть чувство юмора, потому что два додика типа нас сидят здесь сейчас перед вами. But if you're new, I don't want you to, if whoever wrote that question, if you feel that contact with God all the time, I want to know you. Если вы новенький, кто это написал, и вы думаете, что у вас этот контакт с Богом постоянно, я хочу предупредить вас. There's a diary. It's in a museum in Spain. Christopher Columbus's diary. Здесь есть ежедневник Дневник Христофора Колумба, он там в Испании находится. It was about his journey to sail to discover America. Это про то его путешествие на открытие Америки. And it's quite a thick diary, and every day he made an entry. И это достаточно такой тоненький дневник, и каждый день он там делал пометки. 99% of that diary had one statement at the top as an entry.
99% этих вот записей имеют пометку на самом верху. And it said, and today we sail on. И сегодня мы продолжаем плыть. And today we sail on. И сегодня мы продолжаем плыть. Some days you feel it, some days you just practice it. В какой-то момент вы почувствуете это, в какой-то момент вы Practice, like practice hockey or soccer. You know, you practice. The 11th step says seek, not found. 11 шаг говорит искать, а не найти. I understood that what it does mean practice, but some days you feel it, some days you practice it. You just do it. Понятно. Просто продолжайте делать. We train our feet, we don't train our brain here. Мы тренируем наши ноги, наши мышцы, мы не тренируем наши мозги. Спасибо, но это еще не конец вопроса. What'd she say? Там написано... It's not the end of the question. The question is too long. Там написано, что вот если вот такое вот это все, о чем мы прочитали, вот такой контакт с Богом до такой степени, да, что вы могли бы наблюдать за собой, видеть желание согрешить, говорить себе нет, не нужно, тем самым отказываясь от греха. Конец непонятный, конец непонятный. Дерьмо. Дерьмо. Не, ну это человек просто по-русски не сможет сформулировать вообще, что он хочет. Не, давайте не будем сейчас в эту словесность играть, но у нас болезнь это психиатрия тяжелая, да, что мы сейчас будем разбирать вопрос, который человек сам не понимает, что хочет спросить. Делая программу, замечаю, что постоянно жду, когда же на меня свалятся подарки выздоровления. Doing the steps, always waiting for presents that will fall down from the sky on my head. Делитесь опытом. Please share your experience. No presents have fallen out of the sky. Не, говорит, без подарков. But the truth is, I've received everything I didn't even know that I wanted. Правда в том заключается, что я получил все то, что даже о чем и не думал. When I got here, I wanted a faster car, a hotter woman, and a bigger bank account. Когда сюда попал, я хотел побыстрее машину, пожарче девчонку и побольше банковский счет. And what I got was a relationship with my fellow and a relationship with my God. И что я получил, это отношения в сообществе, отношения с Богом. That made it okay for me to be in my own skin. Что дало мне чувствовать себя нормально в моей собственной шкуре. Most days, 99% of the days, I feel really good about the person that I am. В большинстве своем, 99% времени сейчас, вот я себя чувствую нормально в том положении, в том состоянии, в котором я нахожусь. That's not what I wanted when I got here. И это не то, что я хотел, когда я сюда пришел. Joseph? During the break, we were talking, and a young lady asked me, when am I going to find my man? И когда во время перерыва мы разговаривали с молоденькой девчонкой, она меня спрашивала, когда же я найду своего парня? When you stop looking. Ответ, когда прекратишь искать. If you're doing, where's my man? Where's my miracle? Да, если вы требуете там, где мой мужик, где мое чудо. Chances are you'll settle for the wrong man. Вероятность высока, что вы выйдете не за того. You become. I had to have, and it isn't something that I did voluntarily. I learned two ways: the brick or the feather. Короче, он сейчас расскажет про два варианта, как приходить к чему-то. Это the brick and the feather. Кирпич and feather. Feather, from a bird. A feather. There's two ways to learn: the hard way or the easy way. Feather,
You know what a feather is? И перо. From a bird. Yeah, You know, перо. Yeah. Understood. Okay. The feather, Кирпич и перо. the feather is something very soft. It's the small, soft voice. Somebody says, don't do that, and I don't do it. Перо это когда такой слабенький, такой мягкий голос говорит там, не надо делать, и я не делаю. Okay, but that's not how I learn. Но это не мой. I'm a brick guy. Я парень кирпича. The brick is like the blue lights in the rear view mirror. Кирпич это когда у тебя вот мигалки ментов, да, там сзади. I don't stop, I get caught. Я не останавливаюсь, меня суд останавливает. And when I get caught, I become willing. И когда вот это происходит, все, тогда я становлюсь готовым меняться. And it's easy to be remorseful in the back of a police car. Легко быть податливым таким и вообще готовым на все на заднем сидении полицейской машины. But what John was talking about was, and it happened to me at 6 years sober, when I stopped trying to be something, trying to achieve something. И это вот то, о чем рассказывал Джон, и у меня вот это произошло на 6 годах трезвости. Я перестал пытаться быть кем-то, что-то там, пытаться чего-то там достичь, пытаться там что-то из себя представлять. Bill says that my happiness will never come when I'm demanding it from another person, place, or thing. Билл писал, что мое счастье никогда не придет, когда я требую это от каких-то обстоятельств, места или человека. Every one of you in this room was born with an incredible gift. Каждый из вас в этой комнате уже изначально был рожден с невероятным даром. But it's covered up by who you think you are. Но это заслонено тем, кем вы думаете вы есть. And until you are done with you, self-reliance fails you, you won't allow this gift to come out. Пока вы вот не закончите с собой, не перестанете полагаться на свои силы, этот дар, он не появится. And when you do find this gift, you have enough. When you discover who you were created to be, и когда вы обнаружите, кем вы созданы быть, you won't need to get your self-esteem from out there. Вам не потребуется получать вот эту подпитку извне. What we are talking about is the hardest old idea to get rid of. Yes. И о чем мы говорим, это самые вообще тяжелые идеи, от которых надо избавиться. That somehow happiness is right there. Это о том, что счастье, оно вот прямо чуть-чуть до него осталось. 1 hour from now, it's going to be Через great. час будет зашибись. Tomorrow is going to be great. Завтра будет зашибись. My next wife is going to be great. Вот следующая жена будет нормальная. My next car is going to be great. The next job is going to be Следующая great. машина, следующая работа. If nothing ever got changed, other than the way it is right now, would you be okay? Если ничего не изменится, вот вы вот вам, через там какое-то время вы нормально будете себя чувствовать? Right here, right now, you have everything that you need to be happy and at peace. Сейчас и здесь у вас есть абсолютно все для того, чтобы чувствовать себя счастливыми и быть в мире с собой. What does Bob say? It was provided to the original manufacturer's equipment. Right. То, что Боб говорил, это... It came with you at birth. Это входит в вашу комплектацию, в оригинальную. Yeah. We messed it up with our bad ideas. Мы просто, завалили это нашими плохими идеями. Захламили. Спасибо. Okay. Yeah. We'll stay as long as you want. Thank you. Константин спрашивает, избавление от эго началось после того, как вы взяли спонсируемого? Konstantin asking the question, do you relieve from your ego right from the moment when you start sponsoring or not? Or maybe... Say that again. You got a relief
from your ego. Your ego. Your ego. Right in the moment when you start sponsoring, or maybe in a different time? Moments of reprieve. No. Sponsoring other men show me about my ego. Говорит, что не-не-не, как раз спонсорство другого человека, наоборот, как раз только начало мне показывать мое эго. I struggled a lot sponsoring men early in sobriety. Struggle a lot. I had a tough time sponsoring men. I understand you. Okay. Very good, because I struggle too. Я, говорит, в спонсорстве сражался с очень многими людьми, когда начинал выздоравливать. I became a much better sponsor when I would surrender 3 things. Я стал намного лучшим спонсором, когда я сдался в 3 вещах. The need to be right. И мне не надо быть правым. The need to be powerful. Мне не надо быть всемогущим. And the need to be effective. И мне не надо быть эффективным. All we have is our experience. They ask to repeat. What no need to be. I had to surrender the need to be right. Я сдался в необходимости быть правым. I had to surrender the need to be powerful. Я сдался в необходимости быть могущественным. And I had to surrender the need to be effective. И я сдался в необходимости быть, эффективным, воздействовать на кого-то. All of those things feed the ego. Эти все вещи, они вдохновляют эго. All I have is my experience to share with another man. Все, что мне нужно, это просто делиться своим опытом с другим человеком. I can share with him the path that I went down that led me to peace, and I can show them the way. Я могу поделиться с ним своим путем в прошлом, который привел меня к миру. If they decide on a different path, it's okay with me. Если они решат выбрать другой путь, это нормально для меня. Спасибо. И очень конкретный вопрос по 4-му шагу. Тоже у Константина. У меня очень большой список людей, которых я видел, которые обидели меня, молиться за них списком или за каждого отдельно. Was that written by a woman? No. It's also Constantine. Oh, same question. Okay. No, same guy. Same guy. He's asking if I have a really long list of 4-step inventory, the people who the long list. Resentment list. Huh? Resentment list, but he writes in the resentment list and the list that I have to make amends. In the one question, it's a long list. Have I pray for them in a group or No group? By list? One at a time. Shortcut. One at a time. Как это у нас называется? По-английски По-английски это клево звучит, да? По одному за раз. По одному за раз. По одному за раз. How free do you want to be? Насколько свободны вы хотите быть? A little bit or a lot? Чуть-чуть или дофига? Half measures avail us nothing. Да, полумеры ни к чему нас не привели. When the pain gets bad enough, you'll pray for each one of them. Но когда боли у вас будет достаточно, вы начнете за каждого из них. It's a great question. Отличный вопрос. Спасибо, Константин. Вопрос Джону. Что помогло справиться с желанием совершить самоубийство? Ты ходил к психологу или хватило программы? It's a question to John. Как начинается он? Что помогло справиться с желанием совершить самоубийство? What did help you to manage your suicide? Did you visit a psychologist, or it was enough for you just to do the steps? Инночка, давай ты переводишь, а я помолчу. Потому что это невозможно, когда Джим, конечно. I know exactly what just was said. Are you married, you two? No. I don't want to. You forgot the question. No. I heard the question. For me,
I was dying of untreated alcoholism. Что касается меня, я подыхал от нелеченного алкоголизма. But I want to be specific. Some people need outside help, and I don't want to dissuade anybody from getting outside help. Но вот так, если специфически, так сказать, разбираться с этим вопросом, то некоторые люди действительно нуждаются в сторонней помощи. И я вообще не хочу исключать стороннюю помощь внутри нашей программы. That's it. Yep. No? Because there is some people have mental illness that needs specific help. Yeah. Okay. У некоторых людей есть ментальное нездоровье, и им реально нужна специфическая помощь. That's it. Но некоторые просто сумасшедшие. Он не ходил, да? But take the steps. But you do not use psychologist. I do not. No, I did, but not right now. Я нет, но да. Курил, но не затягивался. When I made a mess of my life, I went to a psychiatrist to see what was wrong. Когда моя жизнь была в разрухе, я пошел к психиатру посмотреть вообще, что не так. At the end of the day, the answer was that I had gotten away from AA. И в конце дня ответ оказался тем, что я очень отдалился от АА. Untreated alcoholism. Нелечный алкоголизм. Вопрос к Джо и к Джону. Почему вы выбрали АА, а не НА? The question to both of you: why you choose AA, not NA? Good question. Хороший вопрос. Because I like drugs. Я люблю наркоту. I find most alcoholics like drugs. Я обнаружил то, что очень много алкоголиков любят наркоту. When I got out of treatment, Когда я вышел из ребухи, I moved to that little town in Florida. There was no NA. и я переехал в этот маленький вот городок к своей маме в Флориду, там NA просто не было. I thought I was a drug addict. Я думал, что я наркоман. And I very well could have been. И я очень был похож на вообще наркомана. But I know also I was an alcoholic. Но я также и знал, что я еще и алкаш. And I knew that because I heard a man with 44 years sober who'd never taken a drug. И я узнал это, потому что я слушал мужика, который был 44 года трезвый, который ни разу в жизни не пробовал наркотики никакие. Tell his story, and when I heard his story, it was my story. И когда он рассказал свою историю, я слушал его историю, и это была моя история. And the crazy thing happens is I might be an alcoholic and a drug addict, but when I took care of my alcoholism, the drug addiction went away too. Но сумасшедшая вещь произошла в следующем, что когда я начал заниматься своим алкоголизмом, наркомания почему-то ушла. I went to both early in sobriety. В ранней трезвости я ходил в оба сообщества. But I felt more at home in Alcoholics Anonymous. Но я чувствовал себя больше дома в сообществе анонимных алкоголиков. She said that you are tired and you look like this. Joe or me? Both. We still have serious jet lag. У нас, говорит, до сих пор этот джетлэг. Дорогие, поступило предложение отпустить наших гостей. Они только вчера утром прилетели и, конечно, очень устали. Save the rest for tomorrow. Да, For tomorrow. Okay, good. Thank you so much. What time tomorrow?